Շատ կարևոր եւ մեր օրենքի դաշնակցողների դա
Գաղափարով մշակված այսպիսի մի հետաքրքիր ուրեմն թեմատիկ ցուցահանդես, որտեղ ներկայացված են կանայք եւ ծաղիկները եւ ոչինչ պատահական չէ, քանի որ մարդի ուժից այն յոթը մեր կանայք մեր ուրեմն ամիսներ։ Եվ ասեմ, որ նաեւ շատ կարևոր մի բան, ինչու առաջինը մեր այստեղ լինելը, ինչով էին նավորվում, որովհետեւ այս երկու թանգարաններն են Հայաստանի մայրաքաղաքում, ներկայացնում են այլ երկրի արվեստ, առաջինը։ Երկրորդը երկուսն են հիմնվել են մեծ հայ բարերարների և հայրենասերների նվերի, իզերս պատմական հայրենիքին նվիրաբերած հավաքածուի հիման վրա։ Եվ դա խոսում է տարբեր ճակատագրեր ունեցող մարդկանց միանման մոտեցմանը, թե արվեստին խորը սիրելիրով և հասկանալով արվեստին դրանք հավաքել են իրենց հավաքածուները, թե մեծ հայրենասիրությունից, որը ուղղակի օրինակին է։ Այնպես որ խնդրում եմ ձեզ վայելեք այս ցուցահանդեսը, ես կարծում եմ, որ սա առաջի քայլը կշարունակի և շատ հետաքրքիր ծրագրեր մեկ միասին կանեք և շատ մեծ շնորհակալություն Բաղդամյան արվեստի կենտրոնին այս հիանալի նախաձեռնության համար։ Շատ շնորհակալություն։ Ես համառոտ ներկայացնեմ այսօրվա ծրագիրը։ Եվս մի քանի րոպե միասին կդիտենք այս ճկնավ աշխատանքները, այնուհետև կբարձրանանք աստղերի հարթակ, որտեղ կլինի փոքրիկ հյուրասիրություն, այնուհետև դասախոսություն ռուսական արվեստի մասին, կներեք ասեմ նաև ռուսական արվեստի թանգարանը իր պատմությամբ, և իհարկե համերգ ռուսական արվեստի կոմպոզիտորների ստեղծագործությունների։ Թող դա ամենքն կարելի է չեմ ասի, այժմ խնդրեմ վայելեք, որից հետո կբարձրանանք ներողի մասին։ Շնորհակալություն։ Հարգելի հյուրեր, շնորհակալություն, որ մեզ հետ եք։ Այսօր Կաֆեսջան արվեստի կենտրոնը համատեղեց և ցուցադրության բացումը և իր հերթական հանդիպում արվեստի հետ միջոցառման երկրում։ Ինչպես դուք կարճ տվյակ եք, ամեն ամսվա առաջին հինգշաբթի օրը Կաֆեսջան արվեստի կենտրոնը կազմակերպում է մշակութային իրադարձություն, որը կոչվում է հանդիպում արվեստի հետ։ Ներկայացնում ենք մշակույթի հայտնի գործիչներին և հայ ազգի և արտասահմանյան։ Օրինակ, մինչև այժմ մենք ներկայացրել ենք մեր մեծերին՝ Սոս Սարգսյանին, Վիլյամ Սարոյանին, Վիկտոր Վազարելին, արդեն որպես համաշխարհային արվեստի ներկայացուցիչ։ Այսօրվա երեկոն նվիրված է հենց ռուսական արվեստի թանգարանի հետ համատեղ կազմակերպած ցուցադրությանը՝ Գարնային մոտիվներ ընտրանի ռուսական արվեստի թանգարանի հավաքածուից։ Եվ այժմ խոսքը սիրով կտրամադրեմ ռուսական արվեստի թանգարանի աշխատակցուհի Աննա Միքայելյանին։ Շնորհակալություն։ Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Полное название нашего музея – Музей русского искусства в Ереване, коллекция профессора Абрамяна. Арам Яковлевич Абрамян был уроженцем живописного Тифлиса. В Первую мировую войну 17-летним юношей он ушел добровольцем на фронт и воевал под Карсом, Караклисом, Александрополем, принимал участие в Сардарабадской битве. После войны он поехал в Москву с целью изучать медицину и вырос блестящего хирурга-уролога, ученого и педагога. За большой вклад в урологию был неоднократно отмечен правительственными наградами. Арам Яковлевич был большим любителем искусства
и страстным коллекционером. Он собирал произведения русских художников конца XIX – начала XX века и в том, конечно же, не ошибался. Не ошибался, потому что начало XX века, именуемое в истории русского искусства «Серебряным веком», было фантастическим. Это было время бурного расцвета русского искусства, и небывалый подъем наблюдался во всех областях художественной жизни России. В поэзии звучали голоса Валерия Брюсова и Александра Блока, Владимира Маяковского и Сергея Есенина, Анны Ахматовой и Марины Цветаевой. На музыкальной арене творили Сергей Рахманинов, Сергей Прокофьев, Александр Скрябин. На балетных сценах порхали несравненные Анна Павлова и Тамара Кашсавина, Михаил Фокин, Вацлав Нижинский, изумительный Сергей Лифарь. На оперной сцене блистал Федор Шаляпин, а на театральных подмостках работали Константин Станиславский, Всеволод Мейерхольд. И трудно представить, что такой короткий промежуток времени мог дать столько архиталантливых людей, ставших сегодня легендой. К этому времени относится и деятельность гениального импресарио Сергея Тягилева, организатора сенсационных гастролей русской оперы и балета в Париже, которые получили название «Русские сезоны в Париже» и ошеломляли даже самую искушенную парижскую публику. Эти постановки оформляли лучшие русские художники, благодаря которым спектакли становились пиром для глаз. В далеком 1907 году «Русские сезоны» в Париже открылись оперой «Борис Годунов». И это был триумф композитора Мусоргского, баса Шаляпина и художника Александра Головина. В начале 20 века изобразительное искусство ничуть не отставало и не дремало, наоборот, оно тоже фонтанировало. И в нашем маленьком музее представлены большие художники того воистину феерического времени. Это мастера кисти, зоркий Валентин Серов и торжествующий Ярила Константин Коровин, религиозный Нестеров и вдохновенный певец русской золотой бревенчатой избы Абрам Архипов. Это душа художественной группировки «Мир искусства» Александр Бенуа, известные мироскусники Константин Сомов и Евгений Лансере, изящный Александр Головин, художник здорового и сильного таланта Борис Кустодиев, суровый Николай Рерих и блистательный рисовальщик Борис Григорьев. И, конечно же, гениальный Михаил Врубель. Врубель – это тонкое лицо волшебника. Врубель – творец демона, по словам Анны Ахматовой, бессмертного любовника Тамары. Врубель, которому Брюсов посвятил свои известные строки. И в час на огненном закате меж гор предвечных видел ты, как дух величия и проклятий упал в провалы с высоты. И там в торжественной пустыне лишь ты постигнул до конца простертых крыльев блеск павлини и скорбь эдемского лица. В залах музея широко представлены и лирические художники голубой розы, и яркие бурные бубнового леццы, и совершенно самобытный Кузьма Петров Водкин, и мастер книжной иллюстрации Константин Рудаков, и много-много других художников. Цитируя поэта Константина Бальмонта, можно сказать так. И много-много влекущих лиц, что-нибудь говорящих в душе. Смотришь на их работы и уходишь дальше, обогащенный. Спасибо. Шанчного оказывается, Топоволич. Ելույթ են համար,
Այժմ խոսքը սիրով տրամադրում եմ արվեստաբան Իրինա Բաղդամյանին։ Очень яркая фигура и очень известная. Это предтеча символизма, символистского направления. Символисты – это художники. Здесь много, помимо Врубеля, художников, примыкающих к этому направлению. Это Анисфельд, это Кузнецов, это Якунчикова. Среди них очень известные и малоизвестные мастера. Символисты искали, значит, они считали, что вот образ предметного мира, предмет мира, который нас окружает, он является лишь окном бесконечности. И искали суть явлений предметов, сущность явлений предметов именно за пределами этого материального мира. И как раз Врубель был одним из тех, значит, знаменательных фигур, которые создал вот это новое искусство, стоял у истоков этого искусства. Он обладал множеством достоинств, незаурядным дарованием, еще одной особенностью, которой мало кто из художников может достигнуть в своем творчестве. Он создал свой собственный художественный язык. И вот мы видим как раз ряд примеров здесь, этой маленькой работы испанской танцовщицы 90-х годов, вот ряд работ как раз из Третьяковской галереи, где особенности живописного языка Врубеля совершенно очевидны, потому что это такими он пишет кристаллической такой вот структурой, широко, очень смело, и вот за счет такой пастозного, свободного, смелого письма и его структурной основы он создает как раз вот это звучание, вот этого темпераментной живописи и эмоциональности образа он достигает таким именно такой манерой письма и таким языком. Его символизм литературный, потому что он основан на сюжетах из литературы, на мифологии, сказках русских, как вы знаете. Вот сейчас ряд будет как раз его произведений, в которых помимо вот символической основы и особенности его языка, мы видим еще идею красоты, которая была очень распространена в начале века, потому что это идея модерна, к которому приобщено было также творчество, примыкал также Врубель. Якунчикова – это художница, которая тоже примыкает к символистскому движению. Очень часто говорят, что она протосимволист, да, но она обладает более тонкой такой эмоциональной структурой, настроением, большей легкостью в своей живописи, почти акварельной такой вот тонкостью. Она жила большей частью за рубежом во Франции и приезжала просто, значит, в Россию, она примыкала к вот абрамцевскому кружку, к художникам вот таким, как Серов, Рубель, Коровин, Нестеров, к этому. И, значит, и модерн оказал на нее очень большое влияние. Вот вы видите отзвуки вот этой красоты, идеи красоты модерна. И здесь, в чем она заключалась, собственно говоря, о том, что мир, цель творчества – это красота, движущая сила жизни – это красота. Посмотрите, в каком зале вы сидите, это, в общем-то, наследие модерна, потому что они стремились обязательно создать среду прекрасную для человека, то есть и мы уже какое поколение, собственно говоря, осваиваем вот и реализуем эту идею. Начало было положено на рубеже вот 90-х и начало вот 20 века, конца 90-х и начало 20 века. Здесь мы видим лидера символистского движения, мы как бы продолжаем вот эту линию, это Кузнецов. Естественно, что символисты всегда, поскольку они стремились отражать то духовное начало, которое развито во Вселенной, сущность, вот явление, то они все время обращались к каким-то таким вот темам, скажем, жизни, смерти, любви, таким как-то обобщенным таким вот темам. И, естественно, соответственно, как можно было вот эти иррациональные такое начало передать именно только через вот эту гармонию, ритм, вот эти произведения, которые передавали как бы зыбко, отражали вот смутный вот этот мир, который не совсем можно было материально и так сказать зримо, осязаемо представить. Посмотрите, это тоже Анисфельд, это тоже символистское направление, но художник объединения мира искусства, с 17-го года он уезжает из
России, вот такой же зыбкий, такой же неустойчивый, такой же туманный мир он создает вот в своих произведениях. Он известен еще как театральный деятель очень крупный. Он работал с Дягилевым в Париже, оформлял множество постановок, и в Соединенных Штатах впоследствии работал также. Это другой уже мир, которому мы с вами знакомимся. Это мир, художников, который восхищал именно предметный мир. Вот это вот чувственное восприятие вот предметного мира, вот это любование всем тем, что нас окружает, розы, овощи, фрукты, там вечность вещей их интересовала, плоть вещей. Вот даже природа, она была не такой зыбкой, неуловимой и такой, значит, гармоничной, а она будоражила, она, так сказать, несла в себе вот иной эмоциональный такой тон. Это бубновый балет, они соединяли в себе, значит, завоевание современной французской живописи, фавизма, экспрессионизма, хотя он заразился не во Франции, а в Германии, и примитива русского фольклора народного. Вот такой симбиоз, да, очень интересная трансформация получала у художника бубнового балета. Здесь есть работы художницы, которые вот Фаворская, она училась как раз у Коровина и у Фалька. То есть две как бы вот эти два таких вот момента сочетаются. Вы можете видеть лучезарность, яркость импрессионизма здесь, сочность, вот свет, как она трактует вместе с тем вот эту сочность вещей, крепость и такую широкую манеру исполнения, которая делает таким необычайно свежим этот натюрморт, так что хочется даже, видите, я совсем это говорю, так можно и потрогать чувственно. Так. Прекрасные работы Синяковой. Она вообще очень интересная художница, она дружила с футуристами, с Маяковским, с Хлебниковым, с Бурлюком, с авангардными такими вот художниками и людьми, которые всегда были, так сказать, передовым отрядом вот, русской художественной культуры. Как. Ну, великолепно, тонкое, необычайное чувство цвета, формы, и, ну, она такая очень одухотворенная. Синезубов, он уехал в 28-м году из России, увлекался Пикассо, увлекался Сезанном. Такой художник достаточно очень интересный, но во всяком случае выделяется среди всей этой массы живописцев. И я должна сказать, что многое из того, что мы видим в коллекции Абрамяна, они чрезвычайно редки в собраниях. И в конце я хочу сказать, что вот эта коллекция, она, конечно, несет на себе печать вкуса этого человека, очень неординарного, очень интересного человека. Но это картины, большей частью он создавал, чтобы смотреть его в интерьере. То есть он должен был близко с ними соприкасаться. И он подбирал по своему курсу мастеров со многими, он был знаком. Вот это было очень интересно. И вот подбор этой коллекции и вот коллекции Национальной галереи Армении вместе, они дают ну, редкую картину, полную картину, яркую картину русской художественной жизни, русской художественной культуры, начиная от истоков иконописи до блестящего авангардного периода и после советского периода, хотя не так много работ. То есть они дают редкую возможность знакомиться просто с этими шедеврами, скажем, вкупе этим, находящимся в этих двух музеях. Все, спасибо. Շատ շնորհակալություն հանգամանալից ներկայացնելուց այժմ խոստացված ակնկալը մեր համերգային ծրագիրն է ներմուծել։ Thank you.
Thank you.
люди жили, как только чувствовали. Ярки Кафесьян Арвести Кентрона, айсор зэгтэц, нэман вокепара ераштюцям, ев нэман вокетов гуйнеров, парурэл зэз, айт амбош герэцкуцям, ничво жаванакин згалцэрэм ев артайтэрэм, Арвести Мэцэрэм. Եկեք շնորհակալություն այդենք նորից մեր տաղանդաշատ երաժիշտներին այս ուսիրը։ Դե ինչ ավելի հյուրեր, այսօրվա մեր երեկոն մոտեցավ իր ավարտին։ Հիշեցնեմ, որ միջոցառումը մեր հերթական հանդիպում արվեստի հետ շարքի երեկոն էր, որը նվիրված էր ռուսական արվեստի թանգարանի հետ համատեղ կազմակերպած կանոնային մոտիվներ ընտրանի ռուսական արվեստի թանգարանի հավաքածուից ցուցադրությանը։ Կրկին անգամ շնորհավորում ենք բոլորիս կանոնային առաջին օրը և վստահ ենք, որ Կաֆեսյան արվեստի կենտրոնը ռուսական արվեստի թանգարանի հետ համատեղ կարողացավ ձեզ մատուցել այդ գեղեցիկ անակնկալը և իրավի ձեր ոգիները պահորել այդ գեղեցիկ կանոնային տաք գույներով և տրամադրությամբ։ Մասնակցեք ավելի ակտիվ Կաֆեսյան արվեստի կենտրոնին, վայելեք այն բոլոր գեղեցիկ պայերը, որ մենք ստեղծում ենք ձեզ համար, անդամակցեք Կաֆեսյան արվեստի կենտրոնին, հա ձեր սեղաններին անդամակցության գրքույկներն են, և օգտվեք բոլոր ընձեռված առավելություններից, որպես Կաֆեսյան արվեստի կենտրոնի անդամներ։ Շնորհակալություն ձեր ուշադրության համար և բարի գիշեր։